Добро пожаловать в Катахира, город, который живет одной лестницей. Сегодня у нас насыщенный график. Нам надо съездить во много разных мест. Мы проснулись рано утром в 6 часов утра и в 6:30 пришли к храму Компира-сан, или как его еще называют, Катахира-гу. От гостиницы идти 15 минут, очень близко, и мы как раз перед завтраком решили сходить. Чтобы подняться к главному святилищу, нам предстоит преодолеть 785 ступеней, а для самых стойких путь продолжается до отметки 1368 ступеней. Вот смотрите, какие котики утром здесь спят. Так как это раннее утро, многие магазинчики еще закрыты. Но есть открытые рестораны, особенно удон. Здесь лапшу кушают прямо на завтрак. Если здесь вы пройдете днем или после 9 часов, здесь будут по бокам слева и справа магазинчики. Тоже очень замечательная картина. Итак, расскажу вам еще про ступеньки. В чем скрыта хитрость? На самом деле ступеней должно быть 786. Но это созвучно японскому слову «страдать» на яму. Чтобы избавить паломников от лишних мук, строители добавили одну ступеньку вниз, превратив путь к богам в путь избавления от невзгод. Давайте пройдем этот маршрут вместе и увидим, что открывается, кто не побоялся высоты. Знаете, я специально сделала это видео немного длиннее обычного. Мне хочется, чтобы за эти 20 минут стали для вас не просто роликом на YouTube, а настоящим погружением. Чтобы вы прочувствовали каждую тропинку, каждый поворот этих старых улочек и ту особенную тишину, которая бывает в храме только на рассвете. Мы приехали сюда в половине 7 утра. В это время воздух на Сикоку еще прохладный, а камни ступеней хранят ночную свежесть. Давайте пройдем. И вот уже мы начали свой заход, рассматривая каждую скульптуру и каждый уголок. Я буду с вами честна, это испытание. Мы прошли 785 ступеней, и я признаюсь, я сама в какой-то момент начала задыхаться. Это серьезная нагрузка. Поэтому, если вы когда-нибудь соберетесь в Компиру, пожалуйста, прислушайтесь к себе. Если у вас болят ноги или есть вопросы со здоровьем, будьте очень осторожны. Этот путь требует сил, но даже если вы не дойдете до самого верха, здесь на каждой ступеньке есть на что посмотреть. Вот уже и даже сакура цветет. Очень красиво. А вот эти камни – это пожертвования от разных людей. Написано, кто и сколько пожертвовал. Изначально здесь поклонялись божеству Кумбхира, отсюда из названия Компира. В индуистской мифологии это был дух крокодила, обитающий в реке Ганг. И вот вы видите слоника. Он подчеркивает древние связи этого верования с Индией и буддизмом. Хотя храм высоко над уровнем моря, его божество защищает все, что плавает. В Японии его стали считать защитником моряков, рыбаков и торговцев. И вот мы подходим к золотому винту. Это подарок от компании судостроения. Это не просто декор, это табличка с желанием гигантского масштаба. Они просят божество, чтобы двигатели не подводили в океане. Добавлю пару слов про театр Кабуки. Внизу у подножия находится старейший в Японии театр Кабуки Канамару-дза. Божество Компира любит искусство и радость, поэтому паломничество сюда всегда сопровождалось праздником, дегустацией саке и представлениями.
И вот мы поднимаемся потихоньку дальше. До 1868 года, до эпохи Мэйджи, Компиро-сан был ярким примером Шимбуцу-щуго, смешения буддизма и шинтоизма. В то время он официально считался храмом школы Шингон. Школа Шингон – это направление тайного или эзотерического буддизма. Его основал монах Кукай, или его японское имя Кобо Дайши. В этой школе верят, что просветление можно достичь в этом теле и в этой жизни через специальные ритуалы, мантры и созерцание. Считается, что храм основал последователь школы Шингон по имени Энно Гёджа, основатель горного отшельничества Шугендо. Но именно Кукай в IX веке придал этому месту огромную важность, сделав его центром поклонения божеству Кумбхира. В 1868 году правительство Японии приказало строго разделить буддизм и шинтоизм. Компиро-сан официально стал шинтоистским святилищем. Здесь были убраны или перенесены буддийские статуи, но народная память осталась. Люди все равно приходят сюда как в место, где соединяются все силы Вселенной. И вот для тех, кто очень устал, здесь есть кафе. Правда, когда мы пришли, оно еще не работало. Вот на всякий случай говорю вам. Хотя Компиро-сан официально считается шинтоистским, его темные деревянные стены напоминают нам о глубоком буддийском прошлом. Для меня это место не про религию, а про внутреннюю чистоту и тот путь, который каждый из нас проходит внутри себя. Еще хочу добавить немного про магию чисел. Дело в том, что в японской нумерологии и храмовой архитектуре есть несколько важных правил. Нечетные числа – это ян, свет, жизнь. В синтоизме и буддизме нечетные цифры – это 3, 5, 7, считаются приносящими удачу и развитие. И здесь вот число ступенек заканчивается на 5, это 785, что делает его гармоничным и завершенным с точки зрения энергетических циклов. Второе – символика. 7, 8, 5. 7 – это число стадий просветления. 8 – это бесконечность. И 5 – это 5 первоэлементов – земля, вода, огонь, ветер, пустота. Еще здесь вступает в силу японская логика минимального, но достаточного изменения, то есть уважение к ландшафту. Гора – это живое существо. Архитекторы не хотели строить пролеты просто ради красивого числа. Они дошли до вершины, пересчитали ступеньки, увидели, что их 786, и решили: просто превратим одну ступеньку в спуск, и плохая программа, плохая карма превратится в хорошую. Еще добавлю пару слов про число 1368, сколько ступеней до дальнего храма Окуща. В нумерологии это число часто связывают с преодолением всех земных препятствий. Пройдя более 1000 ступеней, человек физически истощается, и в этот момент, как верят монахи, отключается эго и открывается истинная душа. Цифры подобраны так, чтобы человек прошел через все стадии от мирской суеты внизу, это торговые лавки, до полного уединения и тишины леса на отметке 1368. К сожалению, мы не дошли до дальнего храма из-за нашего загруженного графика, но решили оставить себе на следующий раз.
И вот мы на высоте 785 ступеней у главного храма. Перед нами долина Сазнуки. Говорят, что именно здесь, среди этих гор-пирамид, монах Кукай обретал свою силу. А вот там вдали гора, ее называют горой Фудзи префектуры Кагава. В 7 утра, когда мир только просыпается, кажется, что мы смотрим не на пейзаж, а на целую вечность. Компира-сан учит нас, какой бы трудной ни была лестница жизни, в конце всегда ждет награда и покой. Здесь часто можно заметить собак в фартуках. Это компира-ину. В старые времена, если японец был слишком слаб для пути на Сикоку, он отправлял вместо себя свою собаку. Люди по пути кормили пса и помогали ему дойти до храма. Еще на Сикоку есть известный маршрут, называется Сикоку Хэмпо. Это маршрут по храмам протяженностью около 1400 километров. Здесь надо пройти 88 храмов. Маршрут связан с великим монахом Кукаем, который родился здесь же. Я вам про него говорила. Почему 88? В буддизме считается, что у человека есть 88 злых страстей, которые мешают достичь нам просветления. Посещая каждый из 88 храмов, паломник как бы смывает по одной страсти, очищая свою карму. Есть 4 пути, маршрут проходит через 4 префектуры, и каждая символизирует стадию духовного роста. Первая – это Токушима префектура, пробуждение веры, зарождение мысли о спасении. Второе – префектура Кочи, это аскетическая практика, самый трудный участок – проверка духа. Третье – это префектура Эхиме, просветление, понимание истины. И четвертое –
префектура Кагава, где мы сейчас находимся, это Нирвана или возвращение к истокам. Но храм Компера не входит в официальный список 88 храмов. Но паломники часто заходят в него как бонусное место, чтобы попросить удачи в пути. Но следующий храм мы поедем, называется канатная дорога Умпенджи. Там будет очень красивый храм, он входит в эти 88 храмов. Пока все идут по 88 храмам очищать карму, мы зашли в Компера, чтобы попросить защиты для нашего путешествия. Наш утренний подъем завершен. Мы преодолели свои 785 ступеней, прикоснулись к истории и встретили рассвет над долиной Сануки. Усталые, но с невероятным чувством легкости в душе, мы возвращаемся в гостиницу завтракать.
Знаете, в Японии говорят, что пища после паломничества обретает особый вкус. И это правда. Наш завтрак в традиционном японском стиле был просто шикарен. Все было приготовлено с такой любовью и эстетикой, что стало идеальным завершением нашего утра. Этот путь напомнил мне, что в жизни, как и на этой лестнице, после каждого сложного подъема нас обязательно ждет награда и момент истинного уюта. Спасибо, что прошли этот путь вместе с нами. Оставайтесь с нами, ведь впереди еще много интересного о жизни в Японии. Сейчас я готовлю продолжение этого видео по Сикоку, наш 3-й день, и еще потом 4-й день. А вот это наш завтрак. Простите, я не смогла все снять, как-то было неудобно, никто не снимает, но было очень вкусно. Хотя следующая гостиница у нас вообще люксовая, но мне почему-то здесь больше понравилось. На этом я заканчиваю. До новых встреч!